Всем привет! Хотел бы поделиться, как можно будет устранить неприятный звук руля. В данном случае это вот этот звук. Это он или скрипит, или визжит. Я не знаю, как его описать. Вот. Ну, многие водители с этим сталкиваются. Вот, заезжал на пару СТО, не смогли устранить. Вот. Ну, не нашел причину, откуда этот идет звук. Я вам сейчас покажу. Итак, вам необходимо будет немного моторного масла. Вот, и обычная салфеточка. Салфетка или тряпочка достаточно будет. Вот. Обмакать ее хорошенько. И вот в этом месте ее хорошенько нужно будет давить ее, чтобы масло туда просочилось хорошенько. Звук выходит именно с этого места. Как бы думаю, с самого руля. Еще раз, еще немного. Так. Так, заведем машину. Bluetooth mode. Bluetooth disconnect. И прокрутим руль туда-сюда. Прокрутили. Еще разок обмакать. Так. Еще раз пробуем. Так, недостаточно, еще надо побольше. И, пожалуйста, звук свойственно ушел. Ну, теперь вот руль вращается без посторонних звуков. Вот. Надеюсь, это видео вам поможет тоже избавиться от этого неприятного звука. Вот, в данном случае это RX 300 2000 года. Вот. По тому же методу мы попробовали на GS 300, тоже помогло устранить этот звук. Вот попробуйте, может, не только на Lexus, на других автомобилях также, может быть, поможет. Вот, потому что сам звук идет не отсюда, а с нижней части руля именно. Вот. Ничего сложного. Всем удачи!